Если по игре понятно было всем, что будет нам сложно, тяжело. Если, например, вернуть бы все на ноябрь месяц, то, наверное, я бы просил руководство клуба все-таки зимой где-то усилиться и взять хотя бы пару хороших нападающих, которые могли бы забивать голы. И может быть сегодняшняя игра сложилась бы чуть по-другому. Да, у нас есть неплохие ребята. Есть Барко, который может забивать. Но мы все помним, что он получил красную карточку в игре с Мариуполем, с Ильичевцем. Он не смог сегодня играть. Морис, Морис который сегодня играл, ему надо где-то набрать еще чуть кондиции, потому что он где-то моментами что-то у него получалось, что-то нет. Ну а если не забиваешь ты, если такое правило знать, забьют тебе. Понятно, что мы не должны были ну, если так, разобраться, выигрывать в Динамо Киева, потому что это было бы вообще фантастика. Но где-то при счете 1-0, помните, когда мы проигрывали, было у нас два стопроцентных момента, которые вратарь вытащил, дотянулся до мяча и мяч не залетел. в Ворота, там Ковалев падение бил, Куценко. Вот если бы залетел хотя бы один из этих двух моментов гол, я думаю, что интрига бы сохранилась до конца игры. Пропустили второй мяч тоже как бы ну, из разряда фантастики через себя в штангу, штангу в стойки ворота. Как бы 2-0, но еще команда продолжала как-то пытаться контратаковать. Вот. Ну, конечно, пенальти. Я думаю все-таки, что его не было. Будем смотреть видео. Разберемся уже потом. Я думаю, что пенальти не было. Когда забили пенальти третий, это уже у футболистов опустились руки. Ну, по крайней мере, я так заметил, что уже они понимали, что уже ничего сегодня не сделают. И где-то пропустили еще необязательный совсем четвертый гол. Хотя гол сам по себе был неплохой. Ну, готовились мы к Динамо. Вот все, что у нас были футболисты, они сегодня все были на скамейке, видели, выходили. И молодежь выходила, и ребята вообще молодые, которые только недавно пришли в команду. И мы не собирались отсиживаться в обороне. И попросили ребят играть так, как мы играем в чемпионате. Стараться атаковать, если надо, накрывать на их половине поля. Стараться прессинговать и впереди, и в средине, ну... Понятно, что нам было тяжело, и где-то мы больше находились на своей половине поле. Ну, самое главное, что болельщики довольны, благодарили. Детей было очень много, которые завтра родители приведут на футбол, запишут в детские футбольные школы. Праздник для города удался. Очень сложно к нему готовились. Было тяжело, многое что нового для клуба.